бегу, куда глаза глядят. Сбеглеца азартом, повсюду занят. И увяз, как рыба в социальных сетях. Воспоминаний залежи, мотай пленку назад. Слова слаще меда и тошной сахарной ваты. В трубке твой голос, радость, виват. Ватные ноги, вокзалы и отсутствие завтрака. Теряюсь в пространстве твоих давно погасших глаз. Вороний крик, как предвестник бури, бьет озноб не там, даже не возле. Переживаний сон, кризис истин. Ринулся с головой в пропасть безволия. В кармане ворох фобий разбуженных собачьим воем. Пчелиные соты, пары сотен окон. Монолог с самим собой, соль на раны тоннами. В мутную воду брошен якорь. И я явственно ощущаю горечь бытия, пропитанного ядом. Нет, нет, либо небо, и нас будто с тобой здесь никогда и не было. Было совсем не больно телами утопать в скрипящей мебели. От цвета глаз ее будто под медленным. Деревья, нарисованные мелом, все изношено. Здесь трудно вдохнуть полной грудью воздуха, моя хорошая. Абстрактные хороводы отрезали от сущего, нам ненужного. Водой холодной по снежно-белой нежной коже напрямую вело нас к этой прозрачной пропасти. Ловя простуды в начале поздней осени, гладил ладонями по волосам, пропахшим дымом ало-розовым, немного серебристыми оттенками проседи. Алло, перезвони, душат гудки на проводе. Еще со мной посиди, обои стали разлагаться на волокна. И вот уже соседи вызывают неотложку. Все обвивает пеленой в замкнутой комнате. Молча не отвожу до самого конца взгляд от темно-русых локонов. Моя хорошая. Среди сотен окон найти отражение глубокое. Впадины на лице дадут знать о многом. И мой голос монотонный промямлит тебе посылы. На этих аудиоформатах мы потихонечку зависли. Мы сами будущего творцы. Зависимы от всего все наши частицы. Шелест листов нагоняет на состояние опиатов. Мне становится грустно, я медленно падаю. Сквозь всех этих окон и этажей, сквозь выдуманные миры и аллеи, вода лей на голову, пробуждайся от пьяного сна. Тут силы ушли на созерцание того яркого места, где сияла раньше луна.